Так, здравствуйте, Логово. Вот. Записываю аудиосообщение, потому что писать как бы лень, и опять-таки много всего не напишешь. Вот. Я поэтому лучше я расскажу, чтобы вам все было понятно. Может быть, вы на своем канале как-то это все дело. Все-таки меня послушайте и сделайте какой-то свой ролик. Итак, начнем с того, что я открыл секрет. Хотя это не секрет, нам просто об этом не говорят. а, как идет дождь, откуда он идет дождь и так далее. Ну, я вообще думал немножко о другом. Я думал о ветре. Дело в том, что, ну, вот смотрите, дует ветер, да, а, откуда дует, ну, то есть это должны быть какие-то гигантские вентиляторы, я не знаю, насосы, блядь, отсосы, о воде, как течение идут, ну, вот если взять море, океан, там же есть течение в одну сторону, в другую, вот, теплое, холодное, ну, это вода, то есть как в воде идет какие-то струи, направленные, которые идут как змеи, ну, то есть в воде, оно течение как змея идет, как это вообще все возможно, если так вот логически подумать, то есть э, школьная программа это все херня, потому что она для деток. Вот знаете, как про Бога, да, вот это все, как Библия есть для детей. То же самое школьная программа. То есть в школьной программе все понятно. Вот, а когда начинаешь глубоко это все как бы рыть, то возникает куча вопросов, и все это похоже на чудо. Так, давайте, чтобы вы поняли, о чем я вообще говорю. Ну, скажем так, открою я вам секрет, все это течет по трубам. То есть, да-да. Итак, начнем с дождя. Откуда идет дождь? Итак, в небе находятся гигантские трубы. Трубы, смотрите, дело в том, что кто-то до нас это все уже придумал и назвал. Э, Труба это, то есть волна. Волна. Вот знаете, вот есть вот радиоволна. Волна это труба. А мы эти трубы не видим. Почему? Потому что они находятся на определенной частоте. То есть все, что мы не видим, мы даже это все не можем. То есть оно мало того, что все это невидимое, мы сквозь это проходим. Итак, допустим, чтобы вам было понятно, возьмем ветер. Смотрите, ветер есть? Есть. Но мы его не видим. То есть, понимаете, в чем дело? Ветер есть, но мы его не видим. Мы его только чувствуем. То есть, вот дует ветер, мы можем посмотреть, там колышутся, там, допустим, там листики, да. А дует ветер, допустим, холодно. Вот сейчас у меня дует из окна. Но мы этого не видим. То есть, я не вижу, как дует ветер. Я не вижу, и вы не видите. Но он дует, потому что мне сейчас холодно в руку, потому что он сейчас, ну, у меня там, хоть окно закрыто, но просто какая мощность ветра, если у меня окно закрыто, все закрыто, а он все равно дует и надувает мне руку. Просто говорю, чтобы было понятно, что ветер мы с вами ж не видим, а он есть. То есть мы сквозь ветер проходим, а он есть. Вот. Если посветить мощной лампой, то можно увидеть потоки ветра. Поток. Вот. То есть все это идет по трубам, туннелем, я не знаю, назовите это туннель, туннель, труба, ну, как хотите. Лучше назвать это по трубам, потому что туннель это понятие такое. По трубам. Но эти трубы особенные. То есть это, ну, трубы, да, созданы там Богом, я не знаю, там кем-то. Это трубы особенные. Почему? Потому что, во-первых, мы их не видим. Во-вторых, они имеют рассеивающий эффект. То есть, то, что было понятно, если мы, допустим, сравним радиоволну, допустим, 101 FM. Волна 101 FM это 101 мегагерц, а 101 мегагерц это, знаете что? Это 1001 волна. То есть, если мы рассмотрим наш мир как нотный лист это значит что параллельные линии идут параллельно друг другу, никогда не пересекаются, и на них находятся ноты, которые также никогда не пересекаются. То есть наш мир это, ну, то, что гексограмма это одно, но то, что наш мир это нотный лист, 100, то есть 101 мегагерц, 101 FM это 1001 волна, то есть это 1001 труба.
Понимаете, в чем дело? Еще раз повторяю. Это труба, по которой идет волна. Труба, по которой идет волна. Вот. Но эта труба невидимая, мы не видим, то есть то есть мы 101 FM мы можем только услышать, и то в преобразователе. То есть получается, что есть передатчик, который передает волну. Вопрос, как приемник может ее... Ну вот сами подумайте, вы бросите палку, допустим, если вы не знаете, что она куда-то там упадет, вы ее не поймаете. Особенно если палку бросить с другого конца земли. Вы даже об этом знать не будете. Не, ну хотя вам... Давайте так. Давайте я сейчас с балкона брошу палку. Все, я бросил палку. Вы поймали? Нет. Вот. Я просто к тому, что канал, видите, канал. Это называется канал. Все правильно. То есть канал. А канал, что такое канал? Это труба. Канал это труба. Вот. Канал это труба. То есть получается, что когда вы, ну, допустим, возьмем опять-таки 101 FM, это тысяч, то есть труба под номером 1001. Труба под номером 1001, по которому движется сигнал, то есть канал, по каналу движется. Вот. И здесь как вот как в реальных трубах. То есть если мы возьмем трубу с водой, то здесь то же самое. То есть для того, чтобы вода попала, допустим, в доме на все этажи, нужно дать очень сильный напор. То есть чем сильнее напор, тем, значит, на всех этажах будет вода и с хорошим напором. То же самое касается и всего остального. То же самое касается ветра, то же самое касается дождя, то же самое касается радиоволн. То есть передатчик передает радиоволну, вот, но дальше находятся усилители, которые ее ретрансляторы. То есть вспомните, что на многих домах, ну, домах, я имею в виду, в крышах, да, стоят ретрансляторы, которые принимают сигнал и передают его дальше. Вот. Для того, чтобы сигнал был мощным и доходил во все точки, так сказать, ну, куда он должен дойти. Вот. То есть то же самое происходит и с дождем. То есть сверху находится канал. То есть если я раньше думал, что на небе находятся озера, на небе, да, океана, нихуя там этого нету, извините за мой этот вот. То есть на небе находятся каналы. Канал. То есть канал это, ну, труба, канал, я не знаю, находится на небе, просто мы ее не видим. Вот. И она по типу как вот лейка в душе. Вот в душ, допустим, в душе подходит труба, да, а дальше идет лейка и идет рассеивающий эффект. То есть вода уже идет не одним этим вот струей, а она рассеивается, и вы в душе Вот так же самое мы имеем дождь. То есть сверху находится канал, по которому течет вода. То есть она постоянно течет. То есть на небе вода есть постоянно. Она течет именно по каналу. Вот. И потом она уже как лейка рассеивается, и мы получаем дождь. Тоже, то есть в случае зимы происходит заморозка. Вот. У меня возникает вопрос, откуда возникает мороз? Нам лапшу на уши вешают насчет солнца. Почему? Потому что солнце летом и зимой и так далее, а мы его постоянно видим. То есть оно никуда не девается. Вот. Может быть, оно дальше ближе, но это не значит, что там холодно, жарко. Вот. То есть нас специально замораживают. То есть я считаю, что заморозка, короче, нас специально замораживают. То есть существует по типу система, как в холодильнике. Вот. И когда для нас наступает зима, нас просто тупо замораживают. Вот. То есть, получается, находится труба, вот канал воды на небе, да, и когда идет дождь, ну, то есть открывается, допустим, там при каких-то срабатываниях электричества, то есть это все зависит от электричества, оно срабатывает, вот, гроза, вот мы знаем, да, это что срабатывает, то есть и открываются вот эти лопасти, я имею в виду, как у лейки, и, ну, собственно, идет дождь, вот, ну, это вот идет заморозка. То есть таким образом существует и течение. Вот я почему задумался, потому что самолеты летают на расстоянии от Земли 10 километров, то есть они летают над этим вот над облаками. Вот, а почему именно 10 километров? Потому что там существует течение. Вот, то есть самолет попадает в течение. Вот, вот смотрите,
многие там, да, спрашивают, почему у маршрутов странные, почему у самолетов странные маршруты, да, вот многие задаются, и вот. А я, ну, мне просто попалось видео, я, ну, понял, почему. Короче, самолеты выбирают течение, то есть сверху, я же еще раз говорю, на расстоянии 10 километров существует воздушное течение, то есть такие же самые, как они существуют в воде. Именно течения на 10 километрах. Вот. То есть так же самое там получается каналы, трубы, ну потому что, ну как такое может быть, ну вот как? По-другому я просто это не могу никак объяснить. Вот. И самолет уже по течению летит, и за счет того, что короче, течение уже несет самолет. То есть они, во-первых, экономят на топливе, потому что, ну, сами понимаете, если, допустим, в горную речку, допустим, там поставить лодочку, то она даже можно ничего не гребсти, она будет спокойно себе плыть, причем с большой скоростью, потому что горная речка этот вот. То же самое и на небе. То есть самолет попадает в такое течение, и он, в принципе, уже даже может не использовать, то есть даже может выключить двигатель, вот, будет лететь, но опять-таки течение, оно же идет по спирали, то есть оно не идет, допустим, течение от одного города к другому, нет, оно идет по спирали идут течения. Вот, поэтому самолет какое-то время летит по этому течению, дальше он, естественно, уже летит, ну, уже, ну, без течения. Вот. Против течения тоже. То есть, вот рассказывали, что, допустим, там рейс из такого-то города в такой может занимать 8 часов, а назад уже 10 или 12 часов. Я спрашиваю, так как такое может быть? Ну, а потому что назад он уже летит против течения. Вот. Но я просто вот хотел вам сказать, что вот, ну, это получается такое. То есть все это каналы, трубы, в воде тоже. То есть в воде получается то же самое. Ну вот, и на небе, и в воде, везде. Но мы этого ничего не видим. То есть это, ну, находится на другой частоте, как, допустим, и вот там инфразвук, да, там ультразвук, мы же его не видим, но мы можем, ну, то есть мы его не видим, но даже его не, ну, можем почувствовать в зависимости от того, насколько он будет близок. То есть мы его не видим, но можем почувствовать. Вот.